Это у нас Риточка. Риточка и Азочка. Азочка. Они у нас заболели. Начался кашель у них. А потом отказались кушать. В интернете посмотрел, что кашель лечат тетрациклином. Лечили их 13-15 дней. В день 3 раза по одной таблетке. Таблетка 100 миллиграмм. Сейчас здоровые, все нормально. А заразились они от бездомной собачки, которая живет, вернее жила на заброшенном предприятии. Ее года 3-4 кормили мы. И она тоже вот начала кашлять, потом отказалась от еды. Свозили ее в ветклинику. Там сказали, что возможно чумка. 150 гривен взяли с нас, уколы ей сделали. Сказали, что скорее всего чумка, там дорогостоящие анализы надо сдавать, потом лечение дорогое. И неизвестно, какой будет результат лечения, может даже безрезультатно. Покололи мы эту бездомную собачку 5 дней антибиотиком цефтриаксон 0,5 грамма. Ну, безрезультатно. Она по-прежнему отказывалась кушать, не ела. Потом попробовали этим тетрациклином. 5 дней подавали ей, тоже результата никакого. Мы уже не знали, чем ее лечить. Попробовали гентамицин колоть. Гентамицин покололи. Тоже без результата. А, еще в начале лечения мы ей, этой бездомной собачке, вкололи Гискан 5. Это сыворотка поливалентная против чумы плотоядных. 1 день вкололи и 2-й день. Значит, 2 ампулы. Тут по 1 миллилитру. Ну, а потом продолжали с антибиотиками. В общем, гентамицин пару дней покололи. Видим, что тоже результат никакой. Заказали через интернет анандин. 10% раствор для инъекций. 3 ампулы по 2 миллилитра. Стерильно внутримышечно. В общем, там ампулки. Начали ей колоть. На 4-ю ампулу вкололи, она начала есть на 4-й день. Ну, обрадовались, думали, уже выздоравливает. Там такое, что повкуснее, она кушала. Еще решили 5-й день поколоть. Приехали на 5-й день, ее уже не нашли. Сошла она куда-то умирать, видать. Ну, а эти вот 2, Рита и Аза, выздоровели благодаря тетрациклину. Все с ними хорошо. Единственная проблема была, когда прекращать его давать. Ну, в ролике на ютубе там сказано не прекращать даже при исчезновении симптомов болезни. Ну так, по симптомам, что кашель, решили, что это, ну как там написано по-народному, вольерка называется. Там их разновидностей несколько. Ну, у нас, так я понял, скорее всего, легочная чумка. Потому что ту собаку мы не спасли.
бездомную. Она ушла куда-то умирать. Там искали ее на том предприятии, так и не нашли. Так что у кого будет собака кашлять, надо не затягивать, а сразу начинать лечение тетрациклином. Ту собаку мы поздно начали. Старались антибиотиками, но антибиотики против чумки, видно, бесполезны. Поэтому надеюсь, благодаря тетрациклину еще много собак выживет.